Вот мне лейбл зачем? Он мне что даст? Да ни зачем. Всех беспокоят авторские права. Ребята, а надо думать об авторских обязанностях. Вот это коллаборация. Вот такая коллаборация. Это вот как бы ни в какие ворота не лезет, поэтому нам интересно. Записали альбом, прилетел волшебник на голубом вертолете, вытащил, и они стали дико популярны. Пожалуйста, обратите внимание, мы не хотим Mumble Rap выпустить свой альбом в виде отдельного приложения. Но альбом это не только звук, это музыка, иллюстрации и тексты, все вместе связанное художественным образом. Русский народный даб получился. Премиальный диджитал продукт. Но попадание трека в плейлисты не делает нас артистом. Помогите очистить права на Radiohead. Как не подошла? Я режиссер, мы сделали, у нас музыкальная концепция, и это подходит в рамках концепции. Будь добр, сделай так, чтобы подошла на монтаже. Слушайте, я вас хочу взять. Не смотрите, что я сейчас бухой. Я вам говорю о том, что вы будете разогревать Guns N' Roses. Что, здравствуйте, Валерий. Привет. Куда смотреть? Смотреть вон в ту камеру. Подальше. Она будет, да, главная. Как добрались? Вообще шикарно. Мне товарищ сказал, что надо лететь самолетом, и так и вышло. Правильно. Ну, в поезде тоже хорошо, можно выспаться да. иной раз. Внуково рядом просто, поэтому Я оказалось очень удобно. Так, представим нашего гостя. В этот раз, чтобы перечислить все медийные награды и титулы, нам потребуется, я думаю, отдельный подкаст. Но я попробую все-таки покороче. Итак, у нас в гостях продюсер, спикер, основатель лейбов, эксперт креативных индустрий и просто человек, который очень любит музыку и болеет за нее, Валерий Мефодонский. Привет. Искусственные аплодисменты подставим, там все будет шикарно. Там будет вопли. Да. Так, Валерий, вы же не просто так приехали к нам в Питер. Какое-то мероприятие удивительное случилось в который раз, на котором вы участвовали. Расскажите-ка, что за история? Музыкальная конференция «Коллизиум», родом из Питера, но которая теперь международная по всем городам нашим проходит, и не только. Была в Питере 2 дня. Я делал секцию, посвященную экспериментальной и пограничной всякой некоммерческой музыке под названием «Космос». Вот, собственно, программа, модерация, собственные выступления. Вот этим занимался. Сейчас прям только закончили, только выдохнули. С пыла с жару. Да. То есть это на второй день было или на первый? Все, второй день сегодня завершился, все, конференция завершена. Удачно, все. Ну, на мой взгляд, да, с учетом того, что тема, мягко говоря, не сильно популярная, экспериментальная музыка, я считаю, что у нас все получилось содержательно. Фанаты были благодарны? Кидали что-то на Нет, сцену, слава на богу, трибуну? ничего не кидали, слава богу, да. Просто подписывались на мой телеграм-канал. Ну, это хорошо. А вообще, что это за история? Она для чего, для кого она нужна? Кому там быть? Коллизиум или секция конкретно? Вообще коллизиум и секция отдельно. Ну, коллизиум — это главный форум, объединяющий индустрию, так или иначе. Там есть куча потоков: артист, бизнес, джаз, пиар и прочее. Соответственно, для того, чтобы увидеть деятелей индустрии, форумы удобные. Для того, чтобы тем артистам, которые не сидят на жопе ровно, а хотят как-то карьеры, вот они ходят, знакомятся, слушают лекции, общаются. Обычная активность по развитию индустрии. Ну, то есть это, можно сказать, B2B, если говорить про музыкальный бизнес. Да, в смысле фанатам конкретной группы там нет смысла присутствовать. Какие-то были замечены удачные контракты, взаимодействия с кем-то? Они всегда есть. В смысле, там, в кулуарах всегда что-то происходит полезное. Кто-то кого-то букирует, кто-то кого-то находит, вовлекает в какие-то инициативы безнадежные. Кто-то кого-то продюсирует, в общем. Так, ну тогда конкретно по вашей истории, которую вы представляли. А у меня задача-то была собрать интересную панель спикеров, по сути, спродюсировать поток тематический. Ну вот я, собственно, этим и занимался. Плюс, как модератор, вопросы, там, публика, разгон какой-то, модерация. Ну, ничего сверхъестественного, абсолютно банальные задачи.
Мгм. В рамках любого форума такие решаются. Мне вот интересен другой момент. Я зашел, естественно, почитать о вас более подробно. Так или иначе, я постоянно на вас натыкался. Ну, тут, как говорил, титулов очень много, и я увидел очень много лейблов. То есть, хотелось бы узнать, какая роль ваша в этих лейблах и в чем их отличие, раз их так немало. Ну, Content House, основное издательство, оно универсальное. Остальные все жанровые какие-то. Там следующее, которое стоит упомянуть, совместный лейбл с Дэнни Кей, электронный наш легендарный музыкант. Это экспериментальная эклектика там собирается. Что-то этакое, Мгм. что-то такое особенное. Вот там всякое издаем необычное. Ну, например, альбом того же Дэнни Кейса, электронщика, Мгм. с 30-летним стажем. Дикий андеграунд. С одной стороны, а партнер у него ансамбль народных инструментов «Россия», простите меня, имени Людмилы Зыкиной. Вот это коллаборация. Вот такая коллаборация. Это вот как бы ни в какие ворота не лезет, поэтому нам интересно вот такой. Вот шикарный альбом. Русский народный даб получился. Еще есть лейблы партнерские, которые там есть какой-то лидер, но мы совместно делаем. Я им какую-то административную часть, скажем так, закрываю по взаимодействию с индустрией. Они больше по содержательной части, я по всему, что связано с размещением на площадках. Ну, то есть это Потому что это лейблы, как правило, тоже нишевые, не коммерческие. Они многие побились лбом в индустрию и поняли, что как бы монетизация так себе. И, собственно, это их способ снижать издержки для того, чтобы заниматься то, что их мотивировало создать лейбл, да, то, собственно, музыкой. А поскольку у меня инфраструктура есть, то мне несложно принять на себя такие партнерские отношения, и какую-то часть лейблов вот так вот. Поэтому половина это там своя инициатива, половина это там дружеские партнерские отношения. Поэтому вот такая пачка лейблов там образовалась. Мгм. А вообще лейблы, вот, в привычном понимании, индустрия меняется, методы звукозаписи, доставки музыки на площадке, да, на какие-то подачи людям этой музыки меняются. Соответственно, меняется история с лейблами и их роль. Вот если я человек, который занимаюсь музыкой, скорее всего, это андеграунд, человек, у которого все хорошо, он не задается этим вопросом, я думаю, к нему сами все пишет. Вот мне лейбл зачем? Он мне что даст? Да ни зачем. В целом, да? Ну, это короткая версия ответа. А если длинная и раскрутить, да, то зачем нужны лейблы? Длинная следующая. Есть сейчас выпустить музыку несложно. Это понятно, полчаса там погуглил, нашел агрегаторов, засунул. Но это просто доставка, то есть ваш материал взяли, вы как бы запихнули его по правилам индустрии, и он оказался на площадках. На этом все, точка. Мгм, я понял. А если же артист хочет, чтобы его музыке кто-то думал, кто-то помнил, Мгм. кто-то какие-то шансы, когда они возникают, отрабатывал, а может быть даже инициировал эти шансы для востребованности музыки, вот тогда лейбл не помешает. Ну, Да. не обязательно, можете все сами делать. Ну, все сам это, конечно, очень хорошо. Но в любом случае, если все сам будешь делать, до чего-то ты не дотянешься, все будет на 50%. Типичные артисты, которые ко мне приходят, они, как правило, уже что-то попробовали сами, у них слетела иллюзия, что они обогатятся. Мгм. Тем более, как правило, у меня подавляющее количество музыки инструментальной. Понятно, что коммерческих перспектив с этим особо нету. Ну, так органически сложилось, что я считаю, что инструментальная музыка это все-таки высшая лига музыкальная. Мгм. И она мне как меломану больше интересна. Возможно, я скопил самый большой каталог среди независимых лейблов инструментальной музыки. Ну, один из крупных точно. Никаких некуда посмотреть, чтобы сравнить. Но интуитивно, вот мне кажется, что каталог там в 5000 треков, который подавляющее большинство инструментальной музыки, это внушительный массив. Вот у меня в управлении находится вот такой каталог. Слушайте, ну это определенный ниш, потому что все это хотят, я думаю,
музыкантов, стримов, таких, которых все слушают. Ну, а такие... А вот кто будет заниматься этим, чем Мой вы? материал в топы ВКонтакте вряд ли попадет. Я совершенно спокойно понимаю, что... Ну, это чисто меломанская история, чисто Ну, она, внутренняя да, тяга, да, к этому? многолетняя, так уже как-то органичная. Уже там... Просто я в свое время стоял у истоков там цифровой дистрибуции всякой, и первые там шальные деньги были заработаны на рингтонах еще. Да, слышал это. То есть вот лицензирование сотовым оператором какой-то музыки, это тема, которой тоже занимался. Поэтому так или иначе каталог собирался, а поскольку ты видишь какую-то интересную музыку, мне вообще никаких шансов самостоятельно нету, но она содержательная. И там чуть-чуть помочь артистам прибраться с этим материалом нормально, его немножечко упаковать, и хотя бы помочь им завершить благополучно, выполнить свои авторские обязанности. Что всех беспокоят авторские права, ребята, а надо думать об авторских обязанностях. Неожиданно. Обязанности-то никто не отменял. А вы Конечно. все права. Да. Да какая разница? Главное, слушают, да? Слушайте, ну, когда, я думаю, это касается дела популярности, там люди начинают думать все-таки и о правах уже. Конечно, да. Но куча андеграунда, как бы, которые не могут не писать. Да. Но когда они пишут в стол, и это там остается и там гибнет, ну, как бы, есть в этом что-то нехорошее с точки зрения там мироздания, мне так кажется. Надо эту энергию пропускать как-то дальше. Слушайте, да, это аллегория, скажем так, из, по-моему, фильма «Лето», ну, там история с Цоем, где он говорит, что песня это как птица, ее нужно выпустить, как из клетки. Это действительно, но у музыкантов это ощущается. Вот оно у тебя где-то сидит, и пока ты это не выпустишь, не издашь, вот чтобы это было в сети, ты уже как-то отпускаешь, и ты чувствуешь, что все это на свободе, это твой отдельный ребенок, который вышел вслед. То есть нет такого, что никто вот не это видит. авторские обязанности и есть, в смысле того, что довести до конца. Да, Сейчас довести до конца, это уже не просто выложить в сеть, это все-таки выпустить на площадках цивилизованно, да, потому что если вас нет на стриминговых сервисах, вас не очень-то как бы и видно. Ну да, диски-то сейчас никто особо не слушает. Кассеты, может быть, сейчас... Слушают, почему? Просто это способ работы с фан-базой, а не способ набора ее. Как вообще пришла история с инструментальной музыкой? Это вы устали от голосов? Нет, Неприятный вокал? Нет, просто меломанский интерес всегда такой как бы был. Плюс я долго занимался как директор, как менеджер группой под названием Exit Project с 2000 года. И это инструментальный фьюжн, джаз, электроника, замес. Вот это такая творческая лаборатория, в которой делали то, что не было даже цели продать. Это идеальная модель, когда у артиста, у музыканта точнее, музыка окупается в момент создания. Ну, конечно, да, это бы идеально было. Эмоционально, энергетически, как угодно. Ну да. Все остальное подарок от жизни и судьбы. Согласен. Слушайте, ну вот с инструментальной историей достаточно интересная. У меня был гость группы Закарея. Они, помимо того, что выпускают альбом с вокалом, они выпускают еще альбом без вокала. Чтобы Очень было разумно. инструменталы, тоже как-то зачем, ну вот интересные ходы. И я даже нашел применение. То есть, когда ты едешь и читаешь книгу, хочется в наушничке, чтобы что-то играло, а не шум метро. Но, тем не менее, вокал, он может отвлекать. И если это русские слова, с английским у меня все просто. У меня почему-то я настолько привык, я не очень в нем разбираюсь, поэтому я как-то на него не сильно отвлекаюсь, потому что из-за того, что ты не знаешь, да, про что поют, ну так, в общих чертах, скажем так. А русские, они прям вот как в уши тебе вкладывают, и ты вроде читал книгу, и ты уже сразу на текст, на историю отвлекаешься, и тяжело. А вот именно когда инструментальная история, она вот под книги, я думаю, прям шикарно заходит. Ну, в кино там да, потребность есть. И, ну, то есть у инструментальной музыки есть определенные там ниши. Другое дело, что не шибко прям коммерческие. Поэтому у меня в основном те артисты, которые не могут не писать. Им хочется, и вот они так вот выражаются. И я просто немножко помогаю им исполнить свои обязанности.
Ну да, я понимаю, как у меня был, опять же, предыдущий гость Николай Сергеев. Он говорил, художник пишет, потому что не может не писать. Правильно. И Вот совет и всё. молодым музыкантов, если можете не писать, не пишите. Найдите другой способ Просто, заработка. значит, да, вот представьте, сядьте так и представьте, что, ну вот, а вдруг я смогу жить без музыки? Вот так вот представьте, наденьте на себя эту. И если, в принципе, ок, это повод, Задуматься на своем ли вы месте, стоит ли делать это, да? конечно. Мне вот интересно сейчас со стримингом, мне кажется, наиболее востребованные услуги лейблов. Ну, известная ситуация сейчас, в основном, я там думаю, только русские стриминговые площадки. В основном Не, все начали. доступны, все Все работает. также доступны. Ну, Все выпускается на весь мир, пока там все каналы не перекрыли. мгм, Есть пара площадок, которые как бы перестали из России музыку принимать. Это в первую очередь из значимых таких это Beatport, мгм. но он значим для электроники такой танцевального характера. А все остальные Spotify, Apple, Amazon, Deezer и так далее, все принимают, все работает. Доступна, да, эта история? Да? Там, возможно, будут сложности с какими-то выплатами, но поскольку этот вопрос там 25-й в моем случае. Так, и получается, лейбл это история больше по издательству, ну, донесению на площадки, ну и при поднесению на этих площадках как-то. Да, там все есть набор стандартных действий, которые часто музыканты могут сделать криво сами, в силу того, что мало потратили время на то, чтобы с этим разбираться. Вот как бы в случае с лейблом обычно не криво. Не в смысле с моим, а в смысле в принципе. Потому что там люди это делают регулярно, и они просто более компетентные, чтобы не накосячить. Плюс есть такая форма взаимодействия с площадками, это питчинг. Сделать его правильно не то чтобы сложно, но все равно артисты умудряются делать, что попало. Поэтому в руках людей, которые умеют это делать, это, как правило, эффективнее. Плюс у лейбла уже есть какая-то репутация, и когда на редакторов валится там куча всего, вот, например, редакция музыкальная ВКонтакте где-то озвучивала цифру, что в неделю им на питчинг форму приходит 700-800 треков. А их там типа человек 5, допустим. Вот им надо все это перелопатить. Да, тяжелая история. Поэтому все-таки лейбл привычный друг, который... Ну, я не исключаю, что, возможно, когда им приходит пачка, и они видят знакомых контрагентов, им как бы проще посмотреть в первую очередь понятных им контрагентов, чем непонятных. И, наверное, это где-то иногда срабатывает. А вот какие-то истории попасть в топы, какие-то сборники, которые формируются на площадках с помощью лейбла? Это редакция работает. Дело в том, что сейчас все редакции относительно открытые, то есть как бы они вынуждены были, спасибо Spotify, кстати, который пришел и определенную культуру принес. Наши площадки не сильно шевелились в этом отношении, потому что как бы не знаю почему. Пропустим. Пропустим, да. Мало ресурсов, допустим, пусть такая версия будет. Но как только пришел большой игрок с ресурсами и сказал, а вот в индустрии нормально и принято вот так, достаточно быстро все подтянулись. Потому что есть лидер как бы рынка, который говорит, вот правила такие, должна быть какая-то определенная открытость. И только когда как бы увидели, что да, уже на нашем рынке тоже там определенная открытость появилась, тоже стали как бы открываться. И любой материал туда там подать можно. Вопрос в том, что есть определенная культура, как это делать, как формировать эти данные. Вообще имеет смысл тебе подаваться или нет. Ну, хоть какая-то эрудиция, потому что если человек там пишет какую-то дичь, ну, в какие топы, кто его возьмет? Как бы, ну, вот, не знаю, какой-нибудь тяжелый металл, грулинг, вокал и так далее. Вот это все. Попадает, тем не менее. Как-то. Так надо... Нет, подожди, в топ ВКонтакте это не попадет никогда. Ну, прям в топ, ну, в топ. какой-то... В какой-то плейлист может быть, если нормально запитчили. И тем более, если указали, что, уважаемая редакция, наш материал, вот у вас есть такой прикольный плейлист, не знаю, там, коррозия чего-нибудь, да, вот мы там туда очень, как бы, нам кажется, подходим. Пожалуйста, обратите внимание, мы не хотим в Mumble Rap. Засуньте нас сюда. Ну, возможно, тогда, если на редактора попадает, который
компетентен в этой сфере, ну, какие-то шансы есть. Но попадание трека в плейлисты не делает вас артистом. Ничего принципиально не меняется, все равно как бы карьера сложнее, чем это простое действие. Так, интересен другой момент, к которому мы постепенно подкрадываемся. Это уникальные сборники, которые вы создаете. Контекстные. Контекстные. Мы такое слово используем. Контекстные. Давайте, контекстные. Компиляции музыкальные, посвященные какой-то теме. Они группируются вокруг этой темы без оглядки на музыкальные жанры. Что развязывает мне, как там, продюсеру, руки пихать туда, что я захотел. Вот. Ну и как бы не придерешься, да? Вот у нас там история с космосом, вот, пожалуйста. Конечно, да. Вот началось это с инструментальных версий, конечно, да, там. В общем, сейчас есть целая пачка регулярных сборников ежегодных ко дню космонавтики. Понятно, характер музыки, да, там, что там ждать. Но на день космонавтики наслали какое-то количество песен, несмотря на то, что сборник инструментальный. И были хорошие. И я думал, ну надо делать и песенный тоже про космос. Вот. В итоге у нас сейчас есть День космонавтики раз, Космос песенный 2, День Святого Валентина 3, 8 марта 4. Сегодня вышел Международный день джаза 5. И еще у меня там парочка в задумках, которые я еще не анонсировал серьезно. Ну, точнее так, один анонсировал, он называется «Сломанная классика». Ну, все просто по концепции, мне кажется, понятно. Берем классику, ломаем так, чтобы узнать можно было, но было прикольно смотреть на эту поломку. Классику. Тоже инструментальный, конечно. Вот. Это способ бодрить индустрию, способ мотивировать артистов что-то доделать. Так сложилось, что как бы у кого-то что-то лежало в столе, вот он увидел, такой-то сборник, ну-ка дай покажу демку. Я послушал демку, говорю, отлично, давай доделай уже, потому что как бы есть музыкальные, ну просто шедевры я встречаю какие-то, на мой меломанский взгляд. Мне кажется, это очень достойно. И при каком-то стечении обстоятельств это может выскочить в поле общественного внимания. Например, на песенном сборнике про космос были шикарные песни в контексте космоса. Сейчас у нас как бы подъем этой темы. Соответственно, там в большое кино эта песня какая-нибудь удачная имеет шансы попасть точно больше, чем когда она лежит в столе недоделанная. В отличие от выпущенного. Ну, понятно, да? Какие бы эти шансы ни были небольшие, они все равно больше, чем они были у артиста. С учетом того, что как бы я все-таки еще как-то стараюсь материал показывать киношникам, и у меня канал есть Telegram специальный для музыки, для кино, игр и там сотруднических проектов, да, на которые какое-то количество людей подписано, не только музыкантов, а в смысле, которым музыка нужна. Вот, то шансы какие-то есть. Я не исключаю, что там через год, 2, там, 3 у меня случится какой-нибудь кейс востребованности вот этого там материала из андеграунда, который там как бы достался, куда-то попадет шумно. И всем станет, ну или многим станет понятно, что сборники это какой-то тоже способ. Это не панацея, и просто чуть больше шансов, чем без этого. Ну, в любом случае, сборник чем хорош, что человек заходит одно послушать, натыкается еще на что-то. Это как история с чоканьем, да, когда это пошло как есть история, когда вы чокаетесь, и там пиво у вас переливается с одного стакана в другой, также и ты раз, и эта музычка перемешивается. Интересно. Так. Ну, я к тому, что я зашел послушать там про космос, у меня одна, другая группа. Ты же был на нашем сборнике? Да. Вот расскажи, как тебе этот опыт? Ну, прикольно, что дополнительные слушатели. Но я не скажу, что там кто-то прибавился, там я увидел какой-то прирост людей каких-то. Но мне приятно, что в каком-то сборнике меня еще зацепят и послушают. Ну и что он действительно контекстный, что раз подошло под настроение. Совершенно верно. Да. Соответственно, когда возникает такой контекст, например, с теми же киношниками, мне легче послать им несколько сборников для начала разговора. Например, они не могут сформулировать запрос еще внятно. И говорят, мы что-то хотим, вот у нас такая там тема, какое настроение. Говорю, что, лиричная история? Лиричная. Там герои как и романтичная. Ага, 14 февраля.
Вот да. у меня компиляция. О, прикольно, там раз там что-то ковыряются, там нашли, там, да, годится, там. Потом, может, и вообще ничем не закончится, но, в принципе, это повод более эффективно общаться. Не закончится, может, по массе причин, например, там, у них бюджета не оказалось на кино вообще, и как бы кино не состоялось. Ну, они уже знают, что куда стучаться за музыкой. Так, ну вот тогда каверзный вопрос, щекотливый. Хорошие сборники смотрят, просматривают в телеграм-каналах различные продюсеры и режиссеры. Кто-то из музыкантов достал с неба звезду. Получилось ли куда-то вылезти повыше, чем он был? Да Из нет, это андеграунда. не способ изменить жизнь вашу. Таких историй не было, Золушки? Просто это еще какой-то шажочек в том направлении, в котором они двигаются, и все. Мгм. Такого, чтобы это прям взорвало что-то, нет. Ну, там есть один кейс более-менее, но скорее там это случайность, чем как бы следствие. Ошибка выжившего, как говорят. Может быть, да. Ну, там что-то в ТикТок там бешено завирусилось, но сначала это вышло на сборнике, который мы делали к сериалу «Детки», Мгм. трек оттуда. Он и раньше был выпущен, но так совпало, что через какое-то время после выхода сборника он там стрельнул в ТикТок и попал в американский хит-парад. М. Мне бы хотелось это приписать как бы К достижениям вот этим, своей да? заслуги, да, конечно, но объективных доказательств этому нет. Ну да, это как тяжело проверить маркетинговую историю, да, когда маркетолог Там, работает. там просто несколько... Не, это все равно случайности всякие. Мгм. И как бы их просчитать и доказать что-то. Если бы это была чистая история, что это был единственный факт публикации этого трека, то да. Но это не единственный, потому что трек уже выходил раньше. Просто, ну, какой тиктокер там с огромной аудиторией, где я на него наткнулся, бог узнает, там, ты не сможешь это понять. Ну, судя по всему, это, как вы правильно говорите, еще один шажочек. И когда двигается музыкант, музыкальная группа, не знаю, творческий человек, просто когда он идет к цели, сюда заходит, сюда, в эти двери, сюда, сюда, постепенно, где-то кто-то пожмет руку, где-то ты сам поймешь, что туда шел, не туда, где-то еще. И как-то человек, даже посмотрев какие-то биографии, да, людей, там, известных исполнителей, которые достигали успеха, там все равно есть какие-то и факторы случайности, ну и фактор работы, который действительно человек не просто сидел, как говорится, и у него неожиданно, ну, все же любят как, вот записали альбом, и вот прилетел волшебник на голубом вертолете, вытащил, и они стали дико популярны. На самом деле это там длительный путь, и череда и как и случайностей, и счастливых, и несчастливых, которые тебя Да? Огромное всё-таки количество выводят. кейсов, которые как бы подаются как случайные, за ними там огромное количество работы, которые вам не расскажут, что происходило на самом деле. Да, и как они продвигались. Я всегда люблю приводить пример Курта Кобейна, который, когда они только начинали, и там был на, по-моему, какое-то студенческое у них радио, и он ездил на машине, ждал, когда же включат их песню, и не выдерживал, и звонил на радио, просил, поставьте эту замечательную группу Нирвана. Да, потом, я думаю, улыбался, конечно, когда уже достигли, но тем не менее такой путь. Ну и работа действительно там тоже была проделана. Да просто сколько они репетировали. Да, В неделю. да. Они жутко репетировали, они так эти песни зазубрили, что там, я думаю, в любом состоянии уже отлетало на подсознательном уровне у людей. Ну, это количество энергии, которое вы направили в свою там тему. А если вы репетируете раз в неделю и там 3 часа в студии, половину вы херней страдаете, ну, как бы. Мгм. Еще и пивко пьете, небось. Конечно. Полчаса вы настраиваетесь. Да, еще ждете опоздавшего, Да. двоих. Да, на всем этим и Ну, заканчивается. как бы вот такой результат у вас будет. Да. Так, а какие площадки, может быть, уже успели заметить, которые работают, или нету, опять же, такого Грааля? Ну, там,
ВКонтакте, Инстаграм, ТикТок, Ютуб. Яндекс дико растет, у нас ВКонтакте растет. Яндекс как площадка для прослушивания или там история Дзен, вот это? Стриминг. А, Дзен стриминг. тоже растет, да, но как бы ту аудиторию, которую бросил Spotify, в большей степени подобрал Яндекс. Вот так вот. Ну, просто сейчас такое время, чтобы быть все равно на всех площадках. Какая разница? Как они там между собой борются, тебе все равно надо быть на всех площадках. Ну да, тут иногда даже большое количество бывает и сложно. А где тебе музыку кинуть? Ты где слушаешь? Этот Spotify, этот Apple Music, у кого-то еще что-то. Да, поэтому надо быть везде, минимизировать свои затраты на то, чтобы временные даже, на то, чтобы это везде случилось. Ну и вот вернуться, если к вопросу, когда мы говорили про стриминговые площадки, когда был Spotify, да, и задавал планку, все-таки хорошо, когда есть сильные здоровые конкуренты, которым приходится тянуться, а не как бы, когда ты монополист и говоришь: ребята, вот скажите спасибо, что я что-то делаю вообще. Это, конечно... Да, но у нас в стране есть некоторая аномальная ситуация в плане стриминговых сервисов. У нас их достаточно много. Полно стран, где там пришел большой игрок, все подмял, все, там есть Spotify, есть Apple, все, больше ни хера нет. Ну да, до свидания. И как бы ты живешь по правилам другой корпорации. У нас есть самостоятельные игроки, не один даже. Тот же сервис Звук в свое время, с него там тырили решения люди из Spotify технически. Никто не знает об этом, а вот я знаю. Как говорится, там история про актера, не помню уже, кто это конкретно был, чтобы сам смысл, что актер прошел и взял у кого-то картошку, со словами: тебе все равно никто не поверит. Так же и здесь. Кто поверит, что Spotify, да, у вас украл, ребята? Взаимно подсматривали, когда надо было там развивать индустрию, и Звук в свое время был передовой. Это сейчас его купил Сбер, и как бы там корпоративная история будет сложная с точки зрения гибкости всякие, но Звук очень старый сервис. Звук, Яндекс, ВКонтакте и даже там Одноклассники. Вот целых 4 площадки наши. Ну да, только наши, если мы берем. В какой-нибудь Индии этого нету. Ну, опять же, да, я смотрю, площадки все равно подтягиваются, в том числе и наши. Контакт хорошо начал работать, как-то все вот эти истории подмечать. Другое дело, что я начинаю обращать, что все площадки, сервисы, они начинают друг у друга действительно все перенимать и как-то копировать. Раньше ты как-то пытался, ну, YouTube это вот для длинных видео, вот такие. Там Instagram, это вот такая история, да, там сторис какие-то короткие. Сейчас Инстаграм, мы, говорит, будем длинные видео к себе тоже хотим. Ютуб, а почему мы не можем делать сторис, мы будем шорты делать. ВКонтакте, говорит: слушайте, а мы вообще все будем. Вы у нас будете и переписываться, и общаться, и группы у нас, и сторис, у нас будет все. То есть вообще можете никуда не выходить, будьте в этой экосистеме, да. В китайских... Я смотрел в китайских городах, вообще у них там история есть, что у них прям целая культура есть в приложениях, таких вот, как пытается, я думаю, Сбербанк сделать, когда у тебя там и доставка, и там свой YouTube-блог, и даже блогеры, которые там же эти продукты снимают тебе и показывают, там, то есть и площадки стриминговые, там, то есть настолько это уже развивается, что пытаются максимально тебя задержать за все ниточки, чтобы ты не соскочил. Есть тут еще один вопросец. В плане продюсера. Это у вас оно звучит еще более весомее. Ну, сейчас уже не так, но раньше московский продюсер звучало для периферии как вау. Что делает сейчас продюсер? Помогает артистам оформить до конечного продукта. Ну, например, там присылает артист демки, говорит: я вот написал, мне кажется, мелодии классные, я не могу выбрать какие-то решения. Там, что тут я говорю, вот тут это лишнее. Вот просто очевидно, как-то здесь надо, могу обосновать, почему вот это лишнее. А он там напихал, потому что мог. Потому что умеет. Что-то, да, я еще и так могу, давай там сюда, значит. Нет, что-то лаконичное. Или, например,
вот такие настроения у него хорошо получаются, а вот это как бы не веришь уже в серьезность намерений. То есть он как бы пытается копировать. Скорее консультационная получается такая поддержка, потому что есть куча артистов, которые не требуются это, но есть какие-то вещи, которые я прям продюсирую серьезно. Вот, например, там в случае с ансамблем «Россия» это как бы моя идея в две стороны. В смысле, я говорю, давай вот замешаем совсем несовместимое. Этих убедил, этого убедил, там всех познакомил. Дальше оно само сварилось. Как бы. Вот как это? Это продюсер или нет? Ну да. Здесь может даже можно добавить уже художественный руководитель где-то, да? Ну, я им не говорю, как играть. Они там сами разберутся, как играть. Но то, что какой-то концепт как бы принести, как бы положить на стол. Или вот у нас есть там такая работа, альбом с детским ансамблем и дрон эмбиент, с другой стороны музыка замешанная. Совершенно полярные вещи. Я как бы наблюдаю, и у меня там продюсерская, по сути, идея. Давайте это как бы сделаем вот таким образом, потому что есть определенная идея. И это там выливается сначала там выступление какое-то там, поэкспериментировали, всем понравилось. Потом записали альбом, всем понравилось. Потом какой-то фестиваль даже там наметили, под ковид все это прибил. Ну, как бы, вот такая какая-то деятельность, ну, та, которая как бы мотивирует, дает ощущение вкуса жизни. И все. Сказать, что у меня есть прям какая-то цель кого-то продюсировать, нет. Это, скорее всего, вот какой-то фон постоянный, взаимодействие с тем материалом, который вызывает интерес. Вот если как бы он интерес вызывает, или ты свою концепцию придумал, там алтайских ребят встретил, горловое пение, пишут современный материал, как бы как старый, но при этом я слышу, как они поют, и понимаю, что это вообще прекрасно ложится на разные версии. Не только как бы народная, которую как бы они фиксируют, а это в одной версии может быть с жесткой электроникой интересно смотреться. Условно Хурту, да, там как бы известный коллектив, если кому-то надо. А в другой версии это может вообще тяжелый металл быть. Вот мне это прикольно. Я думаю, берем алтайцев. И как бы там приехали в Москву, там мы их быстренько там затащили в студию, как что смогли записали, там сейчас это там как-то там доделываем. Что я там заработаю на этом что-то? Да нет, мне весело. Я понял. Есть тут одни, я тоже смотрел, они в области металла, которые с горловым пением. 3 парня. Вот, так и не понял, что они домбры или какие-то у них виолончели, там, ну, такие тоже у них истории. И это на Западе зашло. Для них это очень интересно, такое необычное. Это еще с металлом смешивают. Это такая интересная история. В металле любят гроулинг, скриминг. Вот еще горловое пение алтайское пожаловало. Тоже необычно. Ну, то есть, не знаю, у кого-то еще бытует такое мнение или нет, что вот этот продюсер, это вот как берется человек, и он такой, так, у тебя будет вот такая одежда, вот такая у тебя история, там создается уникальная для артиста, там тебя в детстве выкрали, там вывезли в Малайзию, потом ты пришел, там отвоевал, еще что-то. Такие тоже есть, конечно. Но это другое. Это другое продюсирование. Понятно. Здесь больше именно такая помощь, направление. Взаимное. Ну, то есть я не этот самый, не благотворительный фонд, чтобы всем помогать нуждающимся. В смысле, у меня болит, давай там доктора болит, полечить. Но здесь еще и иллюзий, я думаю, нет, когда ты помогаешь. Одно дело, люди, когда понимают, что должно заходить, и они целенаправленно создают этот проект, да, вот. Если ты понимаешь, что у этого нету прослушивания, и вкидывать в это, ну, это такое меценатство, благотворительность. Я инвестирую свое внимание, свой административный ресурс, если материал как бы интересный. Вот только это. Потому что в инструментальную музыку вбухивать деньги в маркетинг, ну это просто шизофрения. Я понял. Ну, то есть приедет молоденькая девочка в Москву и будет искать продюсера, это не про вас. Ну, который умеет иногда попадать в ноты. Это должен быть уже. Там есть целая индустрия таких ребят, его быстренько это самое
направят куда нужно. Ну, у всех разное понимание. Сейчас же и саунд-продюсер. На Западе вот есть небезызвестный, которого мы частенько упоминаем, Рик Рубин, такой дядя с бородой, который продюсировал множество альбомов, которые тоже говорят, он иногда просто спит, иногда просто говорит: мне не нравится, давайте что-то делать, или мне нравится. И его все приглашают и говорят: блин, хотя вроде бы и работы, не сказать, что он такое делает, но вот что-то все альбомы круто получаются. И иногда даже нестандартные получаются, даже для той группы, с которой он работает. Вот это достаточно интересная история. Хотя вроде музыканты с головами знают все как, что делать. Я все попроще. Не Рик Рубин. Ну, у каждого свой стиль. В прошлый раз я еще спрашивал у вас проект, который так и не взлетел, как хотелось бы, так и не стрельнул. Триплет. Ага. Вот мне бы хотелось, чтобы вы рассказали, что это за история, и, может быть, ребята начнут все-таки извергать интерес неподдельный к этому, меломаны и прочее. Триплет — это инновация по выпуску музыки, позволяющая любому артисту самостоятельно через наш интерфейс выпустить свой альбом в виде отдельного приложения. Но альбом — это не только звук, это музыка, иллюстрации, тексты, все вместе связанное художественным образом. И такой премиальный диджитал продукт. Можно сравнить так, что вот как если там аналогия с носителями, есть болванка с mp3-шками, а есть хорошо изданный CD с буклетом на 100 страниц, вот, с кучей информации, с фотографиями. Вот примерно такая разница. Вот стриминговые сервисы — это болванки с mp3-хами. А Триплет — это отдельное приложение с кучей ништяков. Приложение интересно. Почему не полетело-то это все? Потому что это все только на международном рынке может быть. У нас это не востребовано. У нас маленький рынок. Угу. В этом плане. Это инфраструктурные вещи, они как бы делаются на больших масштабах. Вот. Мы в России тренировались, и тренировались хорошо. У нас, как у стартапа, там вся грудь в медалях всяких стартаперских была. Вот. Но все, 2014 год прекратил, страну отрезали от инвестиций. То есть политика вмешалась. Вот. А дальше там была развилка, или как бы уезжать за границу и тащить этот проект там уже, как бы рвя связи, или там оставаться здесь. Мы выбрали оставаться здесь, потому что нам не по 20 лет уже, все-таки тут куча всяких процессов. Вот. И в то же время нас позвали в Сколково с этим проектом. Мы какое-то время там в Сколково побыли, посмотрели, осмотрелись, в общем. Для таких больших идей, вот, скажем так, в руках Илона Маска, чтобы все знали, все работало. Понятно, да. Все бы залетело. И все бы говорили: это же очевидно, это же так и должно быть вообще, как по-другому. А когда мы ходили по рынку, нас смотрели как на городских сумасшедших. Кому это нужно, да? Конечно. Ну, мне это интересная история была. Я, если честно, посмотрел, прям заинтересовала, очень такая необычная. Но именно меня заинтересовало как человека, который сам любит музыку с того времени, который еще открывал вот эти диски, буклеты, вот это все разглядывал. И человек, который сам пишет музыку, то есть ты смотришь, для меня это важно, там, обложка, чтобы она как-то соответствовала, что ты хочешь этим сказать. Не просто безликое что-то, а когда это прям вот целая история, вообще очень круто. И я думал, ну, блин, вроде бы у нас люди приложения, ну, достаточно много всякие по доставке, ну, различные делают. Думаю, ну, в чем история? Почему не заходят-то? Думаю, меломаны должны воскреснуть и говорить: нам это нужно. Оно бы взошло, если бы не политическая ситуация. Ну ладно, Было, я понял, да. Просто оно в 5 раз медленнее, чем если бы это было в руках европейских или американских ребят, стартаперов. Но из России тоже были шансы. Поэтому мы там, я в этот вопрос я зарыл квартиру в Москве. Отчаянно. Сильно. Вот так вот, ребята. А вы потом говорите: пишите Валерию, как я. Где Триплет? Почему? Валерий так вздыхает: эх, Женя, сказал бы я тебе. Ну ладно. Да. Дело в том, что как бы большие прорывы требуют больших ставок. Это касается и музыкантов тоже. Если вы делаете вот такие ставки, ну как бы шансы ваши вот такие тоже. Я понял. Так, а где-то как-то это посмотреть, ознакомиться, понять не на словах все-таки можно? Осталось Есть какая-то видеоролики на Ютубе полно по
троечка плет по-английски, триплет по сокращению, все ищется, все видно. Вся история. Ну, не вся, но почти все. Мы там выпустили 120 альбомов, по-моему, ну там сотня видеороликов на этот счет есть. Классно. Ну, достаточно интересная история. Мне нравятся вот эти креативные ходы. Вот я еще подметил, я смотрел видео Балу из группы Король и Шут, там басист, он писал книгу о Короле и Шуте. В подробности не буду вдаваться, но меня заинтересовало, что они сделали такую историю, что когда ты там читаешь какое-то событие, там какая-то песня, там есть QR-коды, прям по книге раскиданы. И ты наводишь, раз, у тебя играет эта песня, про которую там говорится, или там связанная с этим событием. И такая, как история, как кинотеатры вот эти, знаете, когда у вас там запахи, звуки, когда ты полностью погружаешь. Вот такие ходы креативные, они прям, ну, блин, очень интересные. Мы претендовали на новый отраслевой формат выпуска альбомов. Индустрия же переезжала с носителя на носитель, Да. продавая фанатам то же самое в новой форме. Вот мы потенциально были следующий переезд. Будем надеяться, что Яндекс, может быть, еще Поезд, ребята... Нет, скорее всего, поезд ушел. Может быть, там есть некоторые сценарии, когда к этой теме можно будет вернуться. Но она просто ресурсоемкая. Ее нельзя сделать в одно лицо, и как бы нужна не одна квартира в Москве. Хотелось бы, чтобы хотя бы не квартира в Москве, а квартира где-нибудь в регионе. Так хотя бы можно было набрать. Весело провели время. Да, хорошие впечатления остались. Да. Мы представляли Россию на конкурсе творческих предпринимателей в Копенгагене с этим проектом. То есть прошли отбор, туда вот ездили. Ну, то есть и прям в эту поездку, по-моему, все и началось. Просто нам уже тогда сказали, что сегодня это не ваш год, чтобы выиграть. Как бы масштаб идеи классный, но как бы вряд ли. Уже там начиналось. Я понял. Всякое. Слушайте, а как меломан, если коснуться такого носителя, который сейчас популярный опять, винил? Ну, для кого-то он и всегда был популярным и значимым, но сейчас-то это даже модно как-то стало. Интересно, вы как к этому да относитесь? я хорошо Там отношусь. большая коллекция, наверное, или нет? Кубический метр где-то винила. Ай-яй-яй. Не, я отношусь хорошо, но без фанатизма. В смысле того, что у меня она как бы скопилась органически, и вот как бы как есть, так есть. А специально что-то разыскивать, искать, нет, не настолько. Ну, то есть там первая пресса, вот эта вся история. Не настолько, нет. Из CD даже история повторится. Через Ну, какое-то хотелось время. бы. Да. Просто у меня диски-то остались. Вот пускай лежат еще лет 10 полежат, отлежатся и потом начнут представлять какую-то ценность. Просто винил, он более расходуемый материал. После того, что они изнашиваются, и их меньше физически печатали в свое время, вот, чем CD. Поэтому у CD будет история дольше. Но сейчас уже в стране осталось там 2 завода, которые печатают CD. А было там типа 20. Ну Вот. да. А винил сейчас напечатать это целый большой геморрой. Ну, есть... По-моему, даже уже и в стране это не особо. Не, да? есть кто печатает, просто есть там вопросы с уровнем качества, с ограничениями. Например, если у вас длинный альбом, они не могут такой объем музыки. Ну, в общем, куча всяких нюансов. В итоге, как бы, те, которые сильно озабочены, они вынуждены печатать за границей. Со всеми сложностями, связанными с этим. Не знаю, насколько это будет актуально для молодежи, будет ли молодежь в это проникать, потому что такие истории, как мы раньше ходили и вставляли этот диск в плеер, и у тебя было даже не MP3, а там 12 песен, тебе приходилось это еще менять на морозе. Вот эти книги, я уже где-то рассказывал в подкасте, вот эти книжечки из дисков. Да, ну, по крайней мере, ты это слушал, а сейчас ты слишком тебе просто стало. Слишком быстро на тебя музыка поступает, и уже так фончиком перелистал, посмотрел, включил. Ценность немножечко теряется от этого, Конечно, к сожалению. Да. Мы пытались вернуть вот эту понятную культуру владения в цифровом мире только. И большего количества материала, потому что вся индустрия направилась в направлении одном, что вот есть массив музыки, есть слушатель, и давайте обустроим интерфейс между ними. И вот, чтобы доступ ко всей музыке мира был, а мы тут доступ монетизировать будем. Удобно сидеть на кранике.
Ну, типа того. Эта модель игнорирует интересы артистов и игнорирует интересы фанатов этих артистов, которые готовы и хотят больше от артиста. И качество контента, и информации, да, в смысле того, что иллюстрация, которая к этой песне относится, например, рассказ какой-то, который в контексте песни интересен, уместен. Это все дополняет звук, его обогащает и как бы, ну, дает больше культурный опыт. А формата, который предлагал бы такое потребление, ну, не существовало. Мы пытались его сделать, и, в принципе, как бы все получилось. С точки зрения концепций, идей, проверки гипотез, мы были хороший, заметный стартап, который как бы индустрия заметила. Там и Билборд писал, и мы попали в европейский обзор 20 музыкальных стартапов, которые меняют индустрию. Типа, где в начале был Spotify, а в конце Triplet. То есть в одной статье вот, ну, как бы приятно, эго погрели по факту сейчас. Было и прошло. Сложатся условия, вернемся. NFT бум подталкивал, как бы возможность была там, где сойдутся всякие концепции, которые друг другу уместны. Но тоже тема как бы из-за того, что там кризис кругом глобальный начинается, и, в общем-то, как-то не такая веселая стала, вот, как оказалось полтора там назад. Слушайте, ну да, ну кризисы, они как раз таки вот дают вот это, видимо, бурление, из которого может быть что-то вылезет и необычное, и неожиданное. И не всегда ты думаешь, что это будет плохо. Что-то вылезет. Что-то вылезет. Хотелось бы, чтобы, конечно, хорошее что-то вылезло. Ну, сейчас отличный момент для тех артистов, которые остались. Да. У них больше востребованности, вот только крыльями махать надо, а как бы и шевелиться. Ну да. Нужно, как это, та лягушка в молоке, взбивать своими лапками, чтобы остаться на плаву. Так, а по стримингам, кстати, что выбирает Валерий Мифодонский? Spotify, Яндекс? Ну, больше реально времени провожу ВКонтакте, потому что там удобнее общаться, там удобнее работать с музыкой, в смысле там сборников, собирания контекстных, промо, которые там есть, это все удобнее. В общем-то, а если про потребление, то плюс-минус одинаково и ВКонтакте, и Яндекс равномерно. Spotify был более удобен. Да, по рекомендациям Но прошло. как бы возиться с VPN-ами, чтобы прям потреблять, да ну его нафиг. Легче как бы. Ну, кстати, вот эти искусственные ограничения, они работают на большинство людей, ну, вот, потому что даже вот история с VPN кажется вроде, ну, поставь там, подключи, а ты не хочется особо постоянно. Ну, когда он тебе начинает мешать в чем-то другом, ты как бы не понимаешь, почему, а потом, это же VPN, вот это тут надо, а тут не надо, тут надо, а тут не надо. И этим помнить, это управлять, какие-то издержки начинаются уже, как бы просто внимание на этот вопрос. Да ну нафиг. Это примерно как какие-то там, не знаю, дисконтные карты с собой носить в свое время, чтобы получить какую-то вот такую вот скидку, какую-то фигню какую-то. Надо помнить ее, достать вовремя, предъявить, чтобы что? Чтобы что-то. Выбросил, забыл уже. Легче не пользоваться. Ну, это работает. Опять же, слышал про наших соседей, китайских друзей, которые, вроде бы они, как я понял, YouTube-то особо сильно-то и не запрещал никто. То есть сделали к нему доступ чуть сложнее. И сделали свою систему, раскачали, которая ну, практически не уступает, и там все на китайском, и как бы вот запрограммировано больше под них, и люди сами-то особо сильно не стремятся в YouTube, они такие, да вот, все есть, и на нашем языке даже все переведено, и как бы они, вот как бы он есть, но люди не стремятся. Сейчас популярная тема, к нам же тут пожаловал искусственный интеллект, который начал делать музыкантам обложки, кому-то даже музыку. Ну вот слышал, пока смотрел с рок-музыкой, им тяжеловато будет, но какую-то электронную историю вроде бы пока получается. Самые большие успехи искусственного интеллекта, у нейросеток точнее, это рэпчик. Рэпчик, да? Рэпчик получается. Потому что у них биточек один на всех. Ну да, это как кладезь какой-то просто для них. Раньше ребятам нужно было заказывать, а тут есть. Я смотрел, они даже уже и тексты делают. То есть ты задаешь, там можно в стиле Kanye West, и они тебе опасность напечатают. Сильно преувеличена. Да? Пока, как только у вас
чуть сложнее материал, это все начинает лезть, видно и прочее. Ну, то есть в какой-то момент они чему-то там еще научатся, но даже это не угроза. Наоборот, это возможность. Те музыканты, которые продвинутые сейчас исследуют этот вопрос, они оптимизируют свой процесс производства и будут черпать из нейросеток источники вдохновения для себя и снимать какие-то издержки. У нас целый доклад был на моей панели от стартапа, который занимается искусственным интеллектом. Вот, как я Которые картинки генерят, видео генерят и музыку генерят. И вот мой партнер по лейблу Spiral Mind Дэнни Кей поставляет им звуки, из которых генерятся потом как бы созданные. Ну да, нужно что-то вложить, чтобы она из чего-то это делала. Вот. И есть еще другой проект, там, который, ну, тоже. В общем, это все машинные способы обучения, они будут полезны, но как бы полноценно людей они не заменят, а скорее всего будет какой-то симбиоз. Они отгрызут какие-то ниши, где качество музыкального материала не сильно важно. Например, музыка в лифтах будет генеративной. Ну да, подумал про это как раз таки. Потому что ехать тебе там 20 секунд и плюс-минус что там играет, что-то там побулькал какой-то эмбиент, тебе норм. Вот. Но вы не сможете слушать и испытывать меломанский интерес к тому, что сейчас делает генеративная алгоритмическая музыка. Потому что она не дотягивает еще. Ну да. А делать, чтобы дотягивало, дорого. Ну, то есть это там научные, по сути, исследования. Понятно, что всякие гуглы, Apple там имеют ресурсы и что-то делают. Но как только возникает сложность, например, джазовый вокал, все, не могут. Ну, это глубоко. У нас-то популярен рэпчик в основном. Ну, поэтому вот пока... с рэпчиком, да, говнорэперы в опасности, да. Битмейкеры, которые на квартирах делают, ребята, вот у вас реально проблемы. Да, потому что можно поставить задачу, она напишет текст, можно биточек написать, все это сложить как бы в кучу. Ну, ценность этого очень быстро станет низкая. Да. Какой смысл в этом материале? Нужна ручная работа. Ручная работа ценится. Начнется цениться то, что там сделано руками. Начнется цениться то, что там зачем есть герой, живой человек, какая-то личность, сопричастность, которой интересна. Носитель каких-то ценностей. Какие ценности несет алгоритм? Ну да. Действительно, техническая история где-то в лифтах, или там, не знаю, в ресторане музыка. В кафешках такое, маскировать звон. Под рекламу, под какую-то, да, там. Даже реклама нет. Публичное вещание, в смысле, в недорогих кафешках может быть. Да, потому что там половина, как бы, рестораторы любят говорить про атмосферу. Про волшебные свойства их атмосферы. Вот. Но музыка часто там играет только для одной цели: маскировать звон тарелок и посуды. Интересная история, кстати. Все такого, какая на музыку. Да. То есть, где играет тяжелый рок, ребята там просто стаканы бьются. Видимо, и драка на кухне происходит. Поэтому с такой функцией, да, сетки могут справиться и генерить что-нибудь такое там более-менее. Но для меломанов, наоборот, возникнет как бы отдельная какая-то ценность, вот как винил против стриминга, да, там вот начнет расти потребление, начнут расти какие-нибудь квартирники, начнут там лайвы акустические, может, станут цениться, потому что вот все живыми ручками, вот специально для вас там 20 человек, которые в зале. Опять же, я думаю, да, есть люди, которым это все не свойственно, и люди, которые не будут страдать меломанской историей. Им хватит алгоритмов. Да, и там маркетинг постарается, будут алгоритмы, нейросетки, искусственный интеллект, аватары, как угодно это назовите, от Пола Кинфолда, подставьте артиста, который для вас значим. Просто будет расслоение аудитории для тех, кого цифровое потребление будет окей, и им хватать будет алгоритмов, которые будут генерить музыку, считывая. Вот, в принципе, технология уже позволяет, глядя на твою позу, зная день недели, зная погоду, зная Mm.
с датчиков каких-нибудь, да, будут знать, что ты устал, что пятница, он привык пить пиво, поэтому надо поставить ему вот такую музыку. Ты будешь заходить домой, и тебе будет как бы умный дом включать то, что тебе реально будет комфортно, и ты можешь лечь отдыхать под это. Вот, нормально. И многим будет хватать этого. Потому что для них музыка это не предмет исследования, не предмет направления усилий. Это просто фон для жизни, и если он комфортный, да и ради бога. Но чем как бы сильнее будет их явление, тем будет другой полюс развиваться, где будут ценить живые концерты, где будут ценить исследования, где будут ценить сложную музыку, которую, чтобы потреблять, нужно усилия какие-то прилагать. Это разные какие-то культуры. Будет расслоение. Такие будут, и другие будут, и третьи будут. Никто никого не победит. Все будет одновременно жить. Это как разговоры про то, что кино убьет театр. Ну да. И как бы не убило. Но с другой стороны, если начинать взвешивать аудиторию вот за год, сколько людей было в театре и сколько людей смотрят кино, ну то есть небо и земля. Извините, да, все-таки. Вот возможно так и будет, что как бы элитное потребление оно будет оставаться, но его будет все меньше, а масса будет потреблять вот всякие эрзацы, назовем это так. Фотография не убила живопись, но иногда он послал, скажем так. Но она жива. Ну, есть художники живы. Да. Что-то пишут. Как-то это все работает у них, как это работает. Ну да, непонятно, куда эти выпускники деваются. Вот у вас тут всякие вузы, бы художников выпускают, да? Куда они идут? Ну, на Невском есть, люди будут выставляются. операторами нейросетки. Да. Потому что ей надо правильно поставить задачу и добиться того, что нужно. И будет так, что они будут, как бы, частичную работу будут делать нейросетки, но все равно, как бы, художники будут руками что-то поверх этого доделать, чтобы получать контролированный результат. Потому что нейросетка за счет случайных всяких историй, она действительно может дать что-то очень неожиданное. И сейчас этим пользуются уже. И для генерации звуков интересных, и для... Но это инструмент, один из которых, как бы, если ты научишься им пользоваться, он тебе позволит получать результат быстрее и дешевле, чем иными способами. Не с этим ли связано сокращение во всяких там гуглах, амазонах и прочих? Появилась все-таки нейросеть. Не с кризисом связано. Нас ждет глобальный кризис, ребята. Это надолго. Да. И там уже... Держитесь. Да, и там в больших компаниях много чего понимают. И понимают сильно вперед. И вынуждены какие-то предупреждающие шаги. Если у тебя в корпорации 25 перспективных направлений, потому что ты можешь позволить, а монетизация хрен его знает, когда будет, то в случае, когда все хорошо, ты можешь это держать сколько угодно. Когда в случае ты видишь, что все плохо и хуже становится, ты начинаешь выбрасывать то, что тебе не жизненно важно. Вот такие сокращения, потому что есть какие-то перспективные разработки, как бы исследовательские, то есть они исследуют какую-то зону, но там коммерческая история еще там не видна сильно. Вот это режет. Ну, это как человек, потребитель, когда у него там сокращаются доходы, он сразу так, ладно, ресторан, наверное, мы отбросим, вот концерты тоже. Да, ты мог отпустить бороду, потому что можешь. Допустим, если в обществе считал, что это красиво, ты бы ходил вот с такой бородой до колен, да? Но жизнь заставляет тебя бегать и охотиться. И ты наступаешь на бороду, и ты менее эффективен, чем без бороды. Ну, поэтому начинаешь еще капуста застревает во всяком. Корпорации примерно такие же в этом смысле. То есть, когда в каком-то момент им надо сбрасывать лишнее, потому что тащить все это как бы не сильно эффективно. Мало того, они сбросили, настанут хорошие времена, они вернутся. Обратно призовут их просто, да и все. И с радостью пойдут. Ладно, не будем за них переживать. У них все равно все будет. У них все равно нормально. Будет хорошо, ребята. За себя побеспокойтесь. Так, а что музыкантам-то делать? Какие советы от человека с таким опытом и познаниями в разных областях? Найти модель счастья. Комфорта хотя бы, психологического. Потому что как только вы формируете к своей музыке завышенные ожидания, в плане коммерции, например, какой-то, это породит вам страдания.
потому что высокая конкуренция, много всего, стоимость производства музыки снизилась, там вход в индустрию вообще никакой, да, что там, как бы любой сетап там стартового уровня сравним с любым хобби, которое вы назовите, не знаю, катание на горных лыжах, столько же инвестиций, сколько какие-то базовые инструменты там для музыкантов. Но когда мы катаемся на горных лыжах, или вы катаетесь на горных лыжах, вы же не ждете, что это, сука, окупится. Ну да. А что с гитарой, почему не так? Ну, музыканты хотят, что вот, кататься на горных лыжах и не работать, скажем так, чтобы хватало денег, чтобы кормиться можно было. Ковид прошел, концерты какие-никакие есть. Общение Экономика с только на хорошо. концертах. Забудьте про стриминг. Если вы не пишете что-то, что имеет шансы попасть в топы ВКонтакте, вот в смысле массовое, на хайпе, не знаю, хайпер-поп какой-нибудь там, или еще что-нибудь такое вот скандально там популярное, а вы занимаетесь той музыкой, как-то интересно, то стриминг — это не выход в другую экономику. Это просто способ соответствовать индустрии. Просто там надо быть, все. Вот как бы там материал есть. Вот. А экономику можно построить на концертах. А это долгая история. Вы должны уметь хорошо играть, вы должны как бы к самоменеджменту склонность какую-то иметь. Потому что вот эти говорят, а где мой менеджер? Нам нужен менеджер, чтобы занимался нашими концертами. А кто вы такие, чтобы заниматься нашими концертами? В смысле того, что нормальный менеджер может зарабатывать деньги в каком-нибудь «Газпроме» гораздо выгоднее, чем заниматься вами. Ну и плюс у вас там еще ваши различные истории с обязанностями, когда там голова болит, перепил, творческая усталость. Поэтому индустрии более финансово обеспеченные, чем музыкальные, они высасывают менеджмент-ресурс такой, потому что там более эффективно тратить время. И в музыкальной индустрии огромное количество энтузиастов, которые работают, потому что им интересна эта сфера. Вот там половина форума такого, на котором был. Почему? Потому что хотят. Или они выстраивают так ситуацию, что у них есть какая-то хорошая жизненная экономика. Есть у меня примеры таких артистов, которые сделали сначала карьеру себе, и, будучи молодыми, не знаю, там 24-25, хорошо зарабатывают. И у них есть ресурс, который они могут тратить на музыку и на свою музыкальную карьеру. И они рационально к этому подходят и говорят, да, вот тут я зарабатываю, да, я тут в каком-то компромиссе с корпоративным миром нахожусь. Но это дает мне ресурсы чувствовать себя счастливым вот здесь. И да, я понимаю, что я в этой конфигурации не поеду в тур на 100 концертов в стране. Но мне хватит 3 в месяц, там, например, каких-то, да, вот. И вот это вот такой вот баланс какой-то для музыкантов. А тех, которые занимаются музыкой там студийной, у них как бы еще в каком-то смысле все или хуже, или проще, смотря как посмотреть. Потому что вот у них есть потребность написать. Они написали, выпустили уже все, как бы обязанности авторские исполнил. Карма как бы нормальная должна быть. Да, все чище. Да, а если случился еще какой-то факт востребованности, они вообще рады, как бы, вот хорошо. Но только что мы джазовый сборник выпустили. Отдельная история, кстати, наверное, да. Сегодня вышел, завтра у нас праздник. Не знаю, как у вас, у меня и у некоторых людей. Международный день джаза. По всему миру приличные люди имеют повод. Доставайте свои бас-гитары. Да. Мы вот так сложилось, только что была презентация на форуме, как раз небольшая, когда мы презентовали этот джазовый сборник. Мы его в сжатые сроки анонсировали, кучу народу насыпали нам материал, мы успели отобрать все, выпустить. И это получился первый в серии джазовый сборник, теперь будет ежегодно выходить к Дню джаза. Так вот, мы успели его отправить на... Есть международная организация, которая объединяет информацию вот по поводу джаза, этого международного дня. И у них есть международный календарь событий, где они всех, кто присылает какие-то активности вокруг праздника, они все это регистрируют и складывают, делают это публично. И это все под инициативой ЮНЕСКО. Вот это джаз. Да, и сборник, который мы выпустили, туда попал в календарь этих событий. Не знаю, что нам это даст, но все радуются, потому что вот хорошая вещь, да, как бы, несмотря на все происходящее, на уровне как бы международного джазового проекта, мы на этой карте присутствуем. Какие-то артисты подорвались, чтобы доделать треки под этот сборник.
Вот Ничего себе. как бы у них уже, в принципе, это в каком-то смысле окупилось, потому что иначе как бы оно давило просто на совесть им, потому что они что-то не доделали. Вот. И у нас там треть сборника, там вышло 22 артиста, у нас треть сборника это премьерные треки, которые как бы вот только на сборнике и присутствуют. А поскольку мы-то с артистами работать умеем, нам относительно как бы несложно все это администрировать. Ну, есть ресурс, есть как бы опыт. Вот. Но что делать артистам? В смысле, участвовать в инициативах всяких, которые вам мотивируют что-то доделывать. В стране куча конкурсов проходит, еще что-то. Механика с этими сборниками контекстными, она несложная, она базируется на том еще, на возможностях ВКонтакте. Потому что там легко предложить свою музыку. В отличие от всяких конкурсов пафосных, которые занимаются, вот тащат истории из прошлого, которая выглядит как то, что а вот заполните нам анкету всякого. Вот как бы подумайте, сформулируйте, ссылочкой пропишите, еще что-то, да. Вот мы не заставляем людей этим заниматься. Зачем как бы он должен делать работу, артист вот эту, когда, может, мы вообще не возьмем этот материал. Поэтому мы говорим сразу, просто механика-то очень простая. Вот пост ВКонтакте у меня выходит. Ребят, собираем такую-то тему. Если считаете, что подходит, прицепите музыку свою к моему посту. Ну, это же банально, если у тебя уже ВКонтакте есть, все, ты в 2 клика принял участие, никаких тебе анкет, ничего. И вот только если это нам подошло, мы тогда уже постучались в личку и дальше пошли там бумажки делать и прочее. Ну, все это проходило, несложно, ничего особенного. Вот. Но зато мы работаем руками, как бы внимание тратим только на тех, которые этого внимания заслужили, по сути, ну, то есть, которых мы отобрали. А остальные там 3 сотни, например, сообщений, как бы нам не нужны, поэтому копить эти анкеты, какой смысл? И ВКонтакте эту механику позволяет легко делать, потому что я могу там все треки, которые приложили, сложить в отдельный плейлист, его как-то фоном слушать. Могут там участники, которые в отборе участвуют, еще тоже к этому обращаться, надергать в свои плейлисты. Ну, то есть есть такая IT-инфраструктура, она не под нас делалась, но она нам позволяет легкий делать такой вот отбор, снижая свои издержки тоже, да. И мы понимаем, что это там сроду никогда не окупится. То есть, если считать это в деньги, не нужно заниматься контекстными сборниками. Но же если считать это в моральное удовлетворение и в то, что это формирует какую-то экспертную позицию на рынке, то, что бодрит кучу народа, то, что через эту воронку приходят иногда очень интересные артисты. И не нужен он сейчас, но он там пригодится через год, через 2, возможно, когда какая-то коллаборация, да, там. Или там есть какая-то удачная песня, она в сборник попала, там через 5 лет может в кино пригодиться, да, но иначе я бы вообще не узнал, что там она существует. Вот вся эта активность, она, поскольку относительно несложная для тех, кто умеет ее делать, она позволяет какой-то пул задач решать. Ну, артистам в этом несложно принимать участие, тем, кто хочет. А тем, кто не хочет, ну, что посоветовать? Ну, как бы ничего не посоветую. Спите дальше. Ну, как бы, да, нормально. Пример. Артист. Артисты, блин, как дети. Ребята, вы вообще иногда такое творите. Это просто диву даюсь. Присылают трек на конкурс. Ну, в смысле, на такой, да? Мы его отбираем. Пытаемся связаться. Личка закрыта. Добавьтесь, друзья, и ждешь, когда тебя одобрят. А он ходит туда раз в месяц. И потом приходит, говорит: о, классно, как рад. Говорит: дружище, сборник вышел. Ты проснулся. Конечно, такие талантливые ребята не могут попасть в сборник. Потому что если вы как бы кинули нам этот материал и типа там разбирайтесь, а я пошел там что угодно делать, ну как мы с вами разберемся? Нет, конечно, да. И такие как бы регулярно случаи. Это не то, что какая-то аномалия. Всегда есть такие. Потом всегда приходится отбирать материал с запасом, потому что всегда находятся такие, которые вовремя не пришлют. Ну, да. Гарантированно. Будут переделывать. Будут вычитывать договор. Будут звать каких-то юристов, чтобы он сделал какие-нибудь правки. Как бы, ну, в итоге они просто никуда не успевают. И упиваются каким-то процессом, который их увлекает. Зачем? Продвижение сборников, вот мы наткнулись на следующую интересную механику. Вот эту историю хочу рассказать. Последний песенный сборник, который был «Космос», песенный, вышел в ноябре или в декабре
прошлого года. Там хороший он получился, очень были интересные артисты. И в том числе там был трек от группы Альянс. Той самой. Значит, да. И Игорь Журавлев, солист группы Альянс, спровоцировал некоторый вот такой флешмоб, мы его назвали ВКонтакте. Флешмоб обратной связи. Когда, как бы, ну, поскольку я там немножко консультировал их по другим вопросам, мы в каком-то контакте находимся, я его спросил, вот трек дашь? Он дал. Ну, то есть. А потом я его говорю, вот как тебе сборник? Ну, мне понравился, вот это что ты сказал. Я говорю, а можешь дать обратную связь нам? Просто голосовым сообщением прислать. Говорю, да, без проблем. Ну и он что-то там кого-то отметил, сказал, все, молодцы, там, пока, привет. Я, соответственно, сделал пост о том, что вот Игорь Журавлев, группа Альянс, вот, значит, отзыв о сборнике такой-то выложил. Ну и началось, во-первых, всем понравилось, во-вторых, другие участники сборника тоже стали записывать аудиоотзыв на сборник. В итоге целый вот такой флешмоб образовался, потом стали подключаться люди, которые просто меня читают, но не участники сборника, говорят, а можно я тоже дам? Это, конечно. Отлично. И друг дружке стали помогать тем самым. И пост видимости, вся эта история стала как бы заметнее, чем просто, да, выпустили и лежит там все. В итоге как бы у нас охваты, вот на несколько раз мы такое провернули уже со сборниками и откликами, сбор таких откликов в несложной форме. У нас там в ВКонтакте охваты там под 100 тысяч просмотров. Что для ВКонтакте и без траты денег, ну, как бы, да, хорошие показатели шикарно. Вполне себе. Вот. И те артисты, которые откликнулись, конечно, я их лучше запомнил. А те, которые проигнорировали, как бы, ну, они не попадут в мои следующие сборники, потому что, как бы, если вам лень, невозможно, вы не можете найти ресурс записать двухминутный отзыв, наговорить мне там в телегу прислать аудиофайл формата «Привет, чуваки, я такой-то, такой-то, я послушал сборник, в целом прикольно, мне понравился, раз, два, три артиста. Там, привет, пока». Вы что, развалитесь? Ну да. А вы, как я так не понял, вы прикрепляете именно голосовой или перепечатываете просто? Не, прям голосовую. Аудио прям грузишь туда, и люди слышат живую эмоцию, которую другие люди дали. Ну, это как бы взаимное опыление пошло такое. Там даже в отзывах уже там диалоги образовывались. Типа, кто-то про кого-то сказал, этот потом ему отвечает, вот ты сказал вот это, а вообще имелось в виду вот это. Ну, то есть, вот так... Сериальность такая даже возникла. То есть это к сборнику рецензии, и потом еще в комментариях идут рецензии на рецензию, да, комментарии. Типа того, в итоге потом отзывы, все аудиоотзывы собираются в отдельный плейлист, и он оказывается по таймингу больше, чем сам сборник. Ну, на самом деле это действительно вот интересная, классная история. Несложная механика, и для тех артистов, которые легкие на подъем, как бы она работает. А для тех, для которых там не собрались до сих пор по какой-то причине, там говорить они не умеют, и не знаю, что там у них, да. Ну, как бы, ну окей, как бы колхоз дело добровольное. Не надо стесняться, ребят. Да, и вот взаимная поддержка друг друга, как бы объединяться в группы, в какие-то там лейблы делать, какие-то совместные фестивальчики делать, взаимопомощь. Ну, да. Только так. А что еще? Никакой дядя с кошельком не придет и как бы не насыпет волшебного порошка. Да, согласен. Так что, ребята, добавляйтесь к Валерию Мифодолскому, друзья, смотрите за его ресурсами, наблюдайте. У меня есть отдельная статья про контекстные сборники, где все написано, какие есть, как подать, куда писать заявку. Да. Если у вас подходит материал какой-то под то, что мы делаем, смело присылайте. Если у вас есть что-то не выпущенное, и вам кажется, что оно для сборника подходит, вообще смело стучитесь в личку, я все это смотрю лично. Потому что мне интересно открыть новые песни или новых вообще артистов, что они дебютируют вообще с сборником, да, там, ну как-то это, мне кажется, правильно. Да. И сейчас мы вышли на режим, что примерно вот джазовый не такой, потому что он в Аврале делался, но в общем-то на последних контекстных сборниках у нас половина примерно треков от премьеры, а половина просто очень хорошие, которые захотелось взять именно в этот контекст, в эту компиляцию. Отличная история. Ну, джазу можно спать спокойно. Тут нейросеть недолго долго ждать, когда она доберется. Это будет самый последний стиль, который она попытается сделать. Даже не беспокойтесь. Так, там проблемы с генерацией вокала, то есть масса всяких проблем. Нам подробно разложили
Форум Коллизиум снимал все лекции. Поток Космос находите ВКонтакте. Коллизиум, есть видеозапись трансляции, и есть последняя лекция в первый день, 28-го. Там профессионал из индустрии рассказывает по порядку, почему не стоит бояться. Если вы хотите как бы знать, что именно там происходит, ну, час времени, как бы много чего поймете. Отлично, что еще на видео это записали. Не только избранные, которые посетили это мероприятие. Да, все в доступе. Ну, там, правда, неудобно то, что весь поток пишется, и это как бы большой, огромный файл там, на 6 часов вещания. Ну, и как бы надо, в общем-то, как-то с этим там взаимодействовать больше, чем обычно. Но, с другой стороны, спасибо и на этом же. Ну да, кого заинтересует, тот разберется, найдет способ. А если нет, ну, ходите ножками, общайтесь. Я думаю, это же каждый год проходит, да? Это уже какой? По счету, да? Я их что считаю, их там столько много. Их в год проходит 4, по-моему, что ли, форума. Да, даже 4 в год. Московский, питерский, Минск, Алма-Аты были, Сочи и еще что-то где-то было. Я могу забыть. Ну, просто я не во всех участвую, чтобы помнить про все. Вот, но это прям вот регулярная такая вот активность, которая позволяет бодрить индустрию, организовывать ее. Они там в ковид объединили кучу концертных операторов билетных, те как бы сделали какую-то ассоциацию, там, написали письмо там, властям, те что-то как-то среагировали. То есть защищали интересы индустрии, потому что есть как бы какая-то коалиция и возможность единым фронтом выступать, чтобы свои интересы защищать. Вот без форума это вообще бы не состоялось. Когда вы все, каждый сам по себе, да еще и находитесь в какой-то там конкуренции внутренней, там, ну как бы сложно, поэтому надо группироваться, надо взаимодействовать, надо сотрудничать и там как-то друг другу дополнять, помогать. Вот те же рэперы в этом смысле они гораздо более активные. Там сколько коллабы, это как бы обычная история уже, там взаимный обмен аудиториями какой-то, да. Но они же пришли к этой идее как-то там органически, потому что их там долго игнорировали, эту сферу. Да, да, как бы у них сильный комьюнити. Стали объединяться там. Так что берите на заметку. Да, как могли. Поэтому если у вас есть ресурс как-то наращивать комьюнити, это самый понятный способ, чтобы потихонечку взращивать свою аудиторию, давать ей какую-то ценность, какой-то особенный вкус от жизни. И они будут вам благодарны, и может быть в какой-то момент это выйдет даже к тому, что есть какая-то экономика вокруг всего этого процесса, которая позволит вам получать больше, чем просто как бы сидеть и надеяться, что что-то случится. И даже что бы ни случилось, вот да, возьмем прекрасный сценарий. Вы написали песню, вы выпустили самостоятельно там через какого-нибудь агрегатора, и она попала в топы ВКонтакте. Вот что случилось? Ваша жизнь изменилась? Вы артистом стали? Нет. Даже если вы заработали какую-то копейку, она провисит в топе там неделю и уйдет потом дальше, и все вернется на круги своя. Полно примеров, когда артисты, получая какой-то волшебный пендель, профукивали это моментально. Ну, вообще, нужно самому себе ставить волшебный пендель. Хорошо еще, я вам накину способ. Сначала что-то скажите, объявите, а потом это вас будет стимулировать делать. То есть вас это будет подстегивать. Это наш опыт учения в вузах, в высшем учебном заведении. Да, мы тянем, потом зачет, надо неделю не спать, и все зачеты сдал, да, хотя, в принципе, мог, в общем-то, месяц готовиться нормально, да, без авралов, да, но экстренная ситуация, и кто-то мобилизуется. И дедлайн какой-то должна быть какая-то дата, и должно быть какое-то решение озвучено, что должно быть в эту дату, и тогда ты будешь к ней подтягиваться, то есть ты, конечно, ответственный, у тебя музыкальные обязанности, да, есть. Да, если только авторские права, то... Пойдет. Интересно тогда узнать, что нам ждать в будущем от вас, от ваших лейблов, от вашей деятельности в целом. Какие-то анонсы, может быть. Будет в конце года сборник песен и про космос очередной. Дату мы делаем плавающую, что выбирая какое-то событие космическое и приурачивая к нему. В прошлом году это был полет Бурана.
на годовщину, значит, выпускали. Я хочу вот этот сборник, потому что 14 февраля, 8 марта сборники, они четко привязаны к дате. Там. Вот джазовый тоже привязан к дате, потому что там все как бы очевидно. А этот я хочу сделать плавающим, чтобы как бы менять события, да, как-то приурачивать. Вот. А сломанная классика, я даже дату не выбрал, потому что у меня пока мало материала, он инструментальный, он сложный, ну, он амбициозный в каком-то смысле, да, чтобы как бы дело же не только сломать, но очень художественно как-то поломать классику, чтобы она и узнавалась, и в то же время эта версия изложения была интересной музыкально. Пока материала маловато для того, чтобы прям какие-то сроки ставить. Но я надеюсь, что до конца года я его выпущу. Есть еще задумка по сборнику этно-фолк, направление какое-то фолктроники. Вот, ну не знаю, в этом году, не в этом. Вот. Есть еще какие-то запросы там партнерские, давай это сделаем. Но пока я не готов их анонсировать. Ну, партнерские. Ну, там все-таки там как бы от ребят, коллег зависит будет, как бы в какие сроки они хотят, потому что там нужна определенная экспертиза, в которой они там сильнее, и как бы надо с их участием это, если делать, чтобы хорошо. Вот как по джазу мне там целая группа экспертов по ним, ну, помогала с отбором. И это люди из индустрии, известные там всем, кто в джазовой теме. Просто мы договорились, что я их не озвучиваю. На этих условиях они мне помогли, да, и, соответственно, я работал с экспертной выборкой, которая позволила мне получить качественный результат по джазу. Мне за него не стыдно и даже несколько гордо. За то, что как бы массивный получился на 2 часа там с лишним сборник актуального среза там, текущего состояния джазовой сцены. Оказывается, там столько артистов, оказывается, классных, которых я не знал. Сборники это же еще вполне себе такой срез времени. Да, и в этом смысле там нет задачи, у меня, по крайней мере, как бы найти суперзвезду какую-то и вот что-то такое обнаружить. Я не буду против, если это случится, но цели такой нету. Цель — это фиксация момента. Вот в жесткие рамки. И почему отдельный релиз? Потому что плейлист — сущность динамичная. Она нестабильна во времени. А отдельный релиз — это художественный взгляд. В данном случае мой и вас, как артистов, на какую-то тему, на которую вы высказались. Или вам кажется, что вы высказались о другом, но я в этом увидел то, что мне нужно, и это взял. И в этом контексте оно начинает работать тоже. Да. Ну, например, в сборнике про космос есть песни про любовь. И для артиста они были про любовь. А для меня они про космос, потому что там есть какая-то иносказательность такая, которая как бы работает в этом контексте. Потому что люди смотрят, это про космос. Слушают песню про любовь, которая как бы оказывается еще и про космос может быть. Как посмотреть, да. Да, и ну, это мой способ себя развлекать. Вот. Плюс всякие развлечения. Да, плюс всякие продюсерские истории есть там с какими-то интересными музыкантами, которые очень сильны, там, например, в классической музыке или в какой-то определенной специализации, но очень далеки, например, от электроники. Вот простая вещь, как бы относительно по концепции: берем сильных мелодистов, мешаем с сильным саунд-дизайнером, да, и как бы может получиться вот интересная коллаборация такая, да, потому что сами они друг друга могут не встретить. А с моей помощью я могу это зацепить вот за счет того, что у меня есть и то, и я могу из этого сложить. Если их это взбодрит идея, то как бы что-то вырастает. Что-то не вырастает, что-то вырастает. Ну, как бы этим занимаюсь. А так каких-то прорывов нету, это просто органическая история. Как растет, так растет. Там, периодически стучимся к киношникам, что-то им показываем. Они что-то берут на заметку. Там, может, что-то где-то случится больший успех, чем сейчас можно предъявить. Но с кино отдельная история, честно говоря. Если это интересно, могу рассказать как. Давайте, конечно. Что за отдельная история? У нас в кино музыка на 20-м месте, как правило. Да. При этом во всех этих школах киношных, режиссерских, когда их учат, им говорят, что успех фильма, там, не знаю, музыка половина может. Это очень значимый фактор. Да, настроение создает очень А сильно. по факту, если смотреть, как тратятся деньги, музыка на 20-м месте. Есть у нас там, не знаю, 100 фильмов в год снимают, допустим, приличных. Из них с хорошим бюджетом, ну, штук 20.
И, условно говоря, на этих проектах как бы и так будет композитор какой-то приличный, и там плюс-минус все будет хорошо. Вот. А на всех остальных они все киношники живут в ограниченных бюджетах. У них сначала задача вообще снять, заплатить актерам, потому что без топовых актеров как бы сложно на успех рассчитывать. И дальше им потом пост, потом продакшн финальный. И музыка часто возникает, она вообще без хозяина бывает, эта сфера в рамках кинопроизводства. Либо команда решает, что это им нужно. И часто бывает так, что там кто в лес, кто по дрова, что вкусовщина. Вот. И одна из типичных историй выглядит следующим образом, что проект ограничен в бюджетах, им важно снять, важно смонтировать и прочее, и на финале уже не только решают вопрос с музыкой как-то. Да. Вот. И в этот момент часто бывает следующая ситуация, что человека ответственного за музыку нету, а режиссер говорит режиссеру монтажа, положи пока временно что-нибудь, чтобы решить сцену. Им же надо работать в процессе, да? Вот просто что-то точно нужна музыка, давай что-нибудь там положи. Пока нету, что-нибудь. Пускай будет так пока. Да. Дальше, значит, это, допустим, если... И это приличные компании с этим делом. Это не какие-то шаромыжники. Дальше, например, наступает время, что надо сдать фильм, и он уходит в прокат. И эта тема приходит в юридический отдел, который начинает проверять чистоту и готовность. Так, музыка, это кто у нас тут? И выясняется, что у них условно какой-нибудь Radiohead там прекрасно лег. Надо права выкупать, да. И, значит, эти люди с бешеными глазами выбегают в рынок и добегают, в том числе до таких людей, как и я, и говорят, у нас осталось $500. У вас есть Radiohead помогите отечественный? Нет, сначала так, помогите очистить права на Radiohead. Сейчас, наверное, уже не будут так бегать в силу политической истории, но да. И ты, когда им говоришь, что, слушайте, там мейджоры за $500 на письма не отвечают. И будь у вас $50 тысяч за месяц, невозможно заключить контракт с мейджором, просто невозможно. Потому что есть их циклы юридические, которые невозможно ускорить, или это, если бы у вас еще был инди-артист, еще как-то, но если это мейджорский артист, караул, да, может быть, просто по срокам, все. Те, значит, грустят, уходят какое-то время, потом возвращаются как раз вот с этим сценарием, говорят, слушай, наши молодые, талантливые, где? А предложите, кто похож. И в этот момент, что бы ты им ни показал, это конкурирует с Radiohead, который 50 раз все уже посмотрели. Нормально, да. И он прекрасно туда лег, конечно же, да. И, соответственно, чтобы ты не принес, она конкурирует с фирменным Radiohead, который 50 раз посмотрели. Те, значит, грустят какое-то время. И потом следующий цикл, они говорят, ладно, значит, тут бывает пара вариантов, что они говорят, хорошо, а давайте нам какой-нибудь композитор, хорошо, мы поняли, у нас уже не $500, у нас есть $1000. Напишите нам что-нибудь вот для этой сцены, чтобы очень похоже было. Так, чтобы нас еще за жопу не взяли по авторским правам, да, И находятся умельцы, которые иногда что-то такое делают, и вот так вот они закрывают вопрос. А если не находятся, или кто-то понимает, что маловероятно, что в эти сроки там кто-то вообще что-то напишет, это еще согласовать, утвердить, то есть это итерации, бывает просто уже тупо нету времени. И вот в момент, когда у них земля под ногами горит и есть риск сорвать вообще проект, и кто-то бьет кулаком по столу, там какой-нибудь главный уже совсем продюсер говорит, что охренели, что ли? Ну-ка идите на стоки и купите, чтобы пришить мне уже сцену эту просто, да? Потому что нельзя сорвать весь большой проект, когда у вас вот такой момент держит. И они, конечно, бегут и покупают что-нибудь на стоках, просто чтобы решить сцену. И поэтому, ребят, когда вы видите иногда в кино музыку, и вам кажется, что вы ее услышали, скорее всего, вы услышали на ютубчике, на каких-нибудь дрончике пролетели, новостроечки вам показали, или какие-то... Фанатейки надергали, короче, они в ютубе. В ютубе, на стоках и прочее, да, вот это не редкий случай такой, да. Потому что взаимодействовать с артистами это еще то удовольствие, скорость, адекватность и прочее. Да. И часто им реально удобнее со стоками работать, потому что ты быстренько все понятно, что нашел тебе, сцену решил, все, вопрос закрыт, ты не сорвал большое дело. Вот они такой выход ищут. И какая-то часть этих запросов приходит к лейблам, тем же, к экспертам индустрии, когда они говорят, мы можем искать вот такую-то музыку, там, есть ли у вас что-то вот на эту тему. И если есть, иногда что-то как-то срастается.
эта вся конструкция принципиально отличается от Голливуда. Там у нас много что отличается оттуда. Вот сейчас объясню. Да, много что отличается, но сейчас вам будет понятно. Значит, у нас часто ситуация бывает такая, что вроде даже и музыку взяли, а потом говорят, знаете, не легла на монтаж. Нам казалось, легла должна, а как бы на монтаже нет, что-то не подошло. Голливудские ребята умудряются, когда запросы приходили в Россию, обычно на что-то, что со славянской спецификой, или восточноевропейской, или советским периодом связано. Ну, явно, что в Америке не найдешь. И их запрос достаточно детализированный. Он приходит, они еще снимать не начали. Да. У них на уровне сценария есть музыкальная концепция и есть музыкальные решения, под которые они ищут материал. И приходит бриф, говорит, нам нужна такая музыка, вот такой вокал, вот такое настроение, вот какие-то параметры. Покажите, что у вас есть, если что-то этому соответствует. И туда можно показать. Они это, если примут, они это купят, лицензируют заранее, еще съемок нету. И дальше невозможна ситуация, чтобы на монтаже кто-то сказал, ой, не подошла. Как не подошла? Я режиссер, мы сделали, у нас музыкальная концепция, это подходит в рамках концепции. Будь добр, сделай так, чтобы подошла на монтаже. Вы тут права чистили, денег заплатили. Если совсем не... Они могут как бы позволить себе и не использовать, купить и не использовать. Понятно, что там другой уровень бюджета. Но это сам подход того, что есть решение, которое до съемок. Ну да, они заморачиваются до. Это вопрос отношения к музыке. Не как что-то мы потом накинем что-нибудь фончиком потом. Ну, да. Но хочется верить, что вот такие истории, где они бегают наши с горящими глазами, они в итоге их научат более серьезнее относиться к музыке и подбирать ее действительно уже заранее об этом. А как они научатся? Дело в том, что они все равно в режиме ограниченных бюджетов. И индустрия так устроена, что часто она как бы окупается в момент получения финансирования, а не в момент проката. И, в общем, непросто. Но все равно там в чем принципиальная разница от самостоятельного выпуска и когда все-таки есть лейбл, да? Лейбл имеет больше шансов разговаривать правильно и вообще иметь контакты. За счет того, что, например, что у меня большой массив музыки, со мной как бы перспективнее разговаривать, чем с отдельным артистом, который говорит, у меня 10 треков. Если он только не очень в контексте чего-то, там, что, в истории, да, там, но часто режиссеры не знают, что хотят. Да. Часто у них есть какие-то стереотипы, и они просто реагируют на масс-культуру, вот там где-то на радио услышали, мне это нравится. Давайте там лицензируем условно какого-то поп-артиста, потому что точно не промахнемся, он же уже популярный. Ну да, мы переплатим, там, допустим, хрен с ним, если возможность есть. Вот, как бы невозможно, к сожалению, автоматизировать этот процесс, чтобы вот там где-то был материал и там соединить его с киноиндустрией. Там все равно слишком много человеческого такого взаимодействия. И кто-то его должен делать. А с артистами это делать очень трудоемко, потому что ему нужен большой выбор. А у отдельного артиста нету большого выбора. Кстати, твои ребята, которые выпускают инструментальные версии песенного материала, очень правильно делают. Да. Потому что часто киношникам бывает, если им понравилась песня, и они как-то нашли, они потом следующим вопросом выкатывают, а сделайте нам инструментальную, дайте нам инструментальную версию, потому что мы хотим, чтобы эта тема еще где-то была. Не только вот песня, допустим, у нас на титры, зашибись, но мы хотим, у нас есть еще три сцены, где у нас должны быть вот эти какие-то кусочки, да, там присутствовать. А вырезать неудобно, потому что поверх вокал лежит. Да и самим музыкантам нужно потом бегать, поднимать вот эту историю, кто им сводил, что делал. С непонятным результатом. Да. Поэтому, если в вашем процессе производства вы сразу заложите, что вы как минимум оставляете минуса, как максимум делаете инструментальные версии, например, мелодическим инструментом заменяете вокал, и у вас появляется инструментальная версия. Вы очень как бы разумно в копилочку своего ресурса делаете хороший вклад. Здесь, да, банально может подойти по настроению музыка, но там слова как-то будут резонировать с тем, что мы видим на экране, и не подойдет. А с музычкой такого нету. Настроение и все. Ну что, кино – дело хорошее. Кино и музычка вдвойне хорошо. Балабанова помню. Этот сборник прекрасен как и в фильме «Брат», так и отдельный. То есть, на мой вкус, это прям вообще неразделимые
и группы все, вот в тот момент они прям... Это такой контекстный сборник был. Да. До сих пор помню. Так, ну, есть ли какие-то коллективы, может быть, на которые хотелось бы обратить внимание или подсказать людям, вот, которые Слушайте, скоро выйдут? очень много артистов в поле зрения, как бы сложно выделять, поэтому я не берусь вот прям так рекомендовать кому-то что-то. И меня больше инструментальная музыка увлекает. Меня там ambient сейчас увлекает, да, такой, вообще не популярная тема. Но там все понятно, как искать, и те, кто интересуется, и сами прекрасно сориентируются. Прекрасно. Вот. А так я просто призываю помогать друг другу вот, в рамках ваших жанровых ориентиров. И эта взаимопомощь будет вас питать энергией, какие-то шансы дополнительные давать. Вот. Если у вас есть какие-то идеи по сборникам, например, там, вы можете мне тоже написать, вдруг что-то там прикольное найдется. Да? Вот, можно. Сейчас время плейлистов, поэтому делать сборники это в каком-то смысле анахронизм такой. Но я объяснил, почему. Да, это как бы фиксация момента. Вот он так в этом году вот такая фиксация, в этом другая, там, как бы, это любопытно. Это останется в истории, я надеюсь. Да, вполне. В отличие от плейлиста, который как бы завтра изменится, послезавтра еще изменится. И как бы уйдет. Что, ребята, сказать? Надо общаться, взаимодействовать друг с другом. Вместе мы сила. Давайте на энтузиазме двигаться. Каждый кто-то что-то делает, кто-то снимает, кто-то продюсирует, кто-то создает сборники, кто-то пишет. Если все это будет бурлить в одном котле, я думаю, из этого получится очень хороший, вкусный музыкальный супчик. Он должен получиться. Сейчас есть запрос, ситуация поменялась. Она дает новые возможности. Если раньше на стримингах примерно половина материала потреблялась иностранного, то сейчас 85% музыки, которую слушают, русскоязычная. Это ответ общества на текущие события. Вот такой вот, который фиксируется. Да? То есть мы отвечаем на эти обстоятельства тем, что хотим больше своей идентичности. Поэтому материал на русском, материал с фольклорным привкусом, с корнями какой-то, неожиданно может стать более востребованным, чем ранее. Я не исключаю появление там, условно новой группы Мельницы какой-нибудь такой, вот, прям с русским духом. И там фольклор мешать с технологиями, если у вас эта сфера интересов, самое время. Самое то. Пришло наше время, ребят. Есть шансы, давайте так. И они выше, чем раньше. Да, заметно выше. Общество дозревает. Нужны артисты новые, которые несут какую-то нашу идею для общества понятную. Потому что те, которые уехали, они выпадают из потребления во многом. Они переместились в лигу ниже. То есть то, чем они были в России, они таким не станут, например, в Европе. Ну да. Отработают какую-то там историю, как-то экономику срастят, но все равно это прям была такая развилка. Вот. И новые артисты, или те, которые были известны и ранее, но не на таком уровне, они сейчас имеют шансы вырасти. Потому что есть определенный вакуум, который нужно заполнить. Он как-то заполнится. Вопрос с вами или без вас, но он заполнится. Так что вращайте крылышками, вашими ножками и музыкальными волнами. Да, и в случае с андеграунд музыкой, я так понимаю, у тебя аудитория какая в основном смотрит? Рокеры? Да, рокеры. А рокеры это больше... рокеры это же тоже понятие растяжимое. Есть Конечно. рокеры, которые группа Сплин, да, а есть группа Slipknot. Все они рокеры, да. Поэтому и причем аудитории достаточно разные. Я выпускал контекстный, скажем так, сборник просто, там, Hard Rock 2021. Он неожиданно начал стрелять, из-за комментариев, из-за общения. И я думал, что это вот музыка как раз для старперов, да, вот для людей, которые, за 40, скажем так, за 35 минимум.
А там очень много людей пишет, которым говорят, мне 11, мне 16, да мне 18, там 10 лет, рок мне нравится. То есть, как бы так вполне себе. То есть, ты никогда не знаешь. И, скажем так, стариков не так уж и много, как оказалось, в хард-роке. Это интересное наблюдение, поэтому сказать, что... Ну, средняя аудитория, я думаю, это... Подскажите, напишите в комментариях, сколько вам лет. Это где-то там от 25. И что вы слушаете, 35, ребята? Интересно, да, вообще? Что, да, слушаю. Какой музыкальный жанр или группа жанров вам интересно? Потому что у меня сейчас складывается впечатление, что время такого фьюжена, и молодежь достаточно как бы всеядная. Да, у них в плейлисте всеядная. могут быть совершенно как бы разные вещи, а рядом уживаться. То, что там лет 15-20 казалось бы вообще странным. Как бы ты или панк, или Депеш Мод. Определись, да. Да, ты вообще с кем, да? Да. А сейчас это легко, и они прекрасно открывают старую музыку как новую. Мгм. То есть какой-нибудь там Pink Floyd вполне может быть открыт, или там Jet Rotal, или Gentle Giant и так далее, да, всякие как бы интересные артисты из прошлого, которые до сих пор там актуальны. Вот. И любопытно, что там творится у тебя действительно. Творится разное, поэтому и стили разные. То есть есть и молодежь, да, там с ионотеки, есть и взрослые люди, и металлевые группы. То есть достаточно разношерстные. Я вот смотрю и панк-коллективы, как это все меняется, и смотрю, как люди реагируют. И мне нравится самому лайвы снимать. Но я думаю, лайвы это мне нравилось, в принципе, раньше смотреть, да, какие-то. И это из-за того, что ты смотришь его, иногда ты заходишь на ютубчик, хочешь посмотреть, вот прям как концерт. А ты заходишь, там все на телефон снято. И ты такой, да Со звуком блин. с телефона, причем, Да, с да, этим, да. с пердежом. Со звуком у меня там есть, конечно, проблемы, потому что не всегда удается, к сожалению, снять звук с пульта, да, там не всегда его записывают в целом, поэтому ты с каких-то рекордеров, диктофонов, с камер как-то собираешь, чтобы более-менее удобоваримый звук был. Но в целом, хотя бы картинку ты нравится посмотреть, сам кайфуешь там с разных камер, переключения, какие-то эмоции исполнителя посмотреть. Вот для этого делаю. Не было для меня ничего. Вот я решил сам для себя создать и кайфовать, и находить тех, которые тоже так же кайфуют. Ну и, может быть, еще захотелось вам сказать, что, в общем-то, карьера в андеграунде – это марафон. Да. Это долгая история, и надо как-то выстроить свою жизнь, чтобы у вас была энергия и на жизнь, и на долгую марафонскую историю. Потому что та же концертная востребованность обычно требовала то, чтобы коллектив лет 5 посуществовал регулярно, и потом как-то подрастая. Так, чтобы сразу как бы выскочить, и все начало работать, очень редко. И вероятность крайне низкая. Если вы в эту историю верите, вдруг, что вот вы особенный, и это так случится, моя рекомендация: покупайте лучше каждые там выходные лотерейные билеты. Примерно то же самое. Спортлото. Ну или что там сейчас вместо него, да? Потому что Скорее всего, в этом больше повезет. шансов там будет, конечно, я об этом. Просто на регулярной основе, там, так же, как вы мечтаете об успехе, просто покупайте лотерейные билеты. Да, ребят. Ну и там, если у вас нету отца, директора какого-то завода, возможно, в этом случае что-то получится. Это тоже не гарантия. И это тоже не гарантия, это просто увеличиваются шансы, если вы будете работать и Просто ресурсы. талантливые. Есть Да. примеры, у меня там на глазах развивался отличный проект, потенциально музыкально содержательный, с хорошим ресурсом, в смысле родителей, которые говорят, ну ладно, вот вам бюджет, типа, да, и как бы все равно все так же развалилось очень быстро. Да, ребята, искусство это сложная история. Да, и развалилось по причине того, что там был успех, а сейчас там не успех в силу там всего происходящего у родителей. И как бы не того, чтобы финансировать еще как бы забавы детей. Вот. И другие истории разбиваются о видимость успеха. Как только что-то обозначается, это очень опасный момент. Есть пример, я не буду называть коллектив, который из региона, как раз на форуме Коллизиум региональном, выступал в рамках шоу-кейса. Кстати, одна еще возможность: ходите на шоу-кейсы, заявляйте, что на шоу-кейсах бывают приличные люди, организаторы фестивалей, там, прочее. И вот на шоу-кейс — это концерт для ограниченного количества людей из индустрии. Вот.
Группа хорошо выступила, и один из деятелей известных в нашей концертной индустрии попросил позвать ребят и сказать, что, слушайте, я вас хочу взять. Не смотрите, что я сейчас бухой, я вам говорю о том, что вы будете разогревать Guns N' Roses. Ого. Те такие, ну, пьяный Ты человек. точно пьяный. Да. Через там какое-то время их уже вызывают, да, я же не шутил, типа, да, вот как бы там через полгода, значит, группа подорвалась, отфигачила программу, все отрепетировала, все зашибись, отлично выступила, ну, прям публика даже, которая пришла, Ну, тоже их нормально, да, нормально оценила. приняла, как бы не закидала, все хорошо, как бы, но они на этом пике настолько надорвались, что у них внутри как бы все что как бы не проработано было, тут же повылезало, через месяц там полтора группы не стало, потому что все разосрались. Ах, вот она. Вот тебе Огонь, пришла, вода и медные трубы. вот тебе пришла удача, и даже не медные трубы, а какие-то медные свистки там первые уже развалили эту конструкцию, которая оказалась как бы не просто не готова. А будь успех побольше, ну хорошо, не развалилось бы сейчас, чуть дальше развалилось бы там, видимо. Ну, здесь нужно работать с эго. И вообще, видимо, успех, который приходит поэтапный, из андеграунда, когда ты потихоньку ползешь, они вот эти все моменты проще прорабатываются, и ты когда уже сюда приходишь, через там столько лет, уже тебе попроще, чем когда тебя бальк, и ты такой сразу, ой, какой я красивый, Наверное. особенный. Особенно тяжело молодым ребятам, которые Да, стали звездами ТикТока, а потом им их отрезали от ТикТока. Это боль. А вот сейчас тебя от Ютуба отрежут, ты тоже боль испытаешь. Я, кстати, перемещаюсь. Вот это правильно. ВКонтакте. Вот, ну, правильно. Постепенно. Но я уже старый, меня Ну, уже это- жизнь била, и я буду вставать потихоньку, все равно ползти. Вот это правильно, да. Потом, тем более контент есть, площадки Да. появляться будут. Да. Не надо в одну корзину складывать все. Да. Ну что, на этой шикарной позитивной ноте, наверное, мы и закончим. И поблагодарим Валерия, что приехал с Москвы и неожиданно заглянул к нам. Большое спасибо, было очень интересно. Спасибо, что позвал. Счастливо. Всем пока.